Я всех приветствую, с вами ремонтно-производственная компания Cremet-Car. Хотел бы представить вашему вниманию подвеску кабины Mercedes MP1, переделанную на подшипнике. Значит, это видео мы снимаем для тех, кто уже собирается купить эту подвеску, кто уже посмотрел первый наш ролик, как мы ее переделывали, на какие подшипники, и кто уже собрался ее покупать. В этом видео я расскажу об условиях покупки и отвечу на самые часто задаваемые вопросы нам. Чтобы их каждому не рассказывать, решили снять это видео. Просьба тех, кто собрался все-таки у нас ее покупать, перед тем как звонить спрашивать, посмотреть это все видео, скорее всего вопросов у вас больше не останется. Если останутся, то звоните, конечно, расскажем. Значит, мы переделываем подвеску кабины на вот такие подшипники. Игольчатые подшипники фирмы Inna. Мы их уже показывали в первом видео. Комплект состоит из двух кронштейнов вот этих, с уже запрессованными подшипниками. Вот здесь запрессована внутренняя обойма. В самом торсионе запрессован подшипник. Вот так он выглядит. То есть, еще раз, в комплект входит два кронштейна и торсион, уже расточенный с запрессованными подшипниками. Далее входит 4 шайбы. Вот здесь они белые, 2, и еще 2 мы привязываем обычно вот здесь. Сейчас расскажу, для чего эти шайбы нужны будут. Все по порядку. Значит так, какие есть варианты покупки этого торсиона? Вариантов несколько. Первый вариант: вы приезжаете к нам в город, к нам в мастерскую, привозите свой старый стабилизатор с двумя кронштейнами, отдаете, доплачиваете деньги и забираете уже готовый. Но этот вариант подходит не всем, тем, кто или в соседних городах живет, или в нашем городе. Другой вариант: вы приезжаете на своем автомобиле, мы его вам меняем, забираем ваш старый, и вы уезжаете уже с переделанным стабилизатором. И третий вариант, самый распространенный, так мы продаем 90% всех стабилизаторов, это отправляем транспортными компаниями. В основном это деловые линии, и чуть реже это ПЭК. СДЭК, сразу говорю, не берет, авито-доставка тоже такое тяжелое не возит. Так что авито-доставка, СДЭК не получится. Только деловые линии или ПЭК. Пока на данный момент других вариантов нет. Значит, какова процедура правки по третьему варианту? Поэтому, значит, мы с вами договариваемся, вы оплачиваете нам цену переделанного торсиона, ее называть не буду, потому что она может поменяться, и оплачиваете залог за торсион, который мы вам будем отправлять. Скорее всего, он особо меняться не будет, сейчас он 15 тысяч рублей. Мы отправляем вам уже переделанный стабилизатор, он приходит к вам, вы его меняете, снимаете свой старый и отправляете его нам. Значит, доставка в две стороны, туда и обратно, это все за ваш счет. Примерно. Зависит от города, но в среднем это где-то 4500 туда и обратно. Мы вызываем, значит, забор груза, то есть к нам приезжают деловые линии, у нас забирают. Сами мы не возим в транспортную компанию, только через забор груза работаем. И также, когда к нам вы присылаете, тоже доставка до нашего адреса, чтобы потом никто не удивлялся, что это дороже. Но вот при заборе груза и доставке до нашего адреса доставка в две стороны около 4500. Это все ложится на вас. Когда вы поменяли торсион, прислали его к нам, он пришел к нам, мы вам возвращаем этот залог 15 тысяч рублей. Далее, какие варианты оплаты? Вариантов по большому счету два. Это или безналичная оплата с расчетного счета на счет, мы работаем без НДС, или оплата на карту Сбербанк. Иногда люди задают вопросы: какая гарантия того, что вы отправите? Какая гарантия? По большому счету, гарантии мы, конечно, какие вам можем дать по телефону. Честное слово, максимум, что мы можем дать. Но, с другой стороны, какой смысл нам вас обманывать или не отправлять этот торсион, когда мы каждую неделю их порядка 2, 3, 4 штук продаем? Нет смысла нам его не отправлять. Мы заинтересованы, чтобы, наоборот, больше людей покупало, ставили на машины, оставляли отзывы и ездили довольные и счастливые с нестучащей подвеской. Так что гарантии в виде честного слова, если кого-то устраивают, то можете свободно у нас покупать эти торсионы. Если вы хотите самостоятельно просчитать цену доставки, то можете на сайте, например, деловых линий забить все параметры. Город наш город Брянск, город ваш. Вес этого стабилизатора где-то 45 килограмм получается комплект. Размер, грубо говоря, высота 1,5 метра.
длина, ширина по полметра. То есть примерно вы всегда сможете через эти параметры посчитать цену. Так, значит, по поводу скидок иногда люди спрашивают, есть ли скидка, давай скинь мне 5000, а то денег нет или что-то прочее. Скидок не предусмотрено. Цену стараемся держать минимальную, так что цена не меняется. Вот цена, как вам сказали, или на Авито у нас всегда актуальное объявление. Вот как на Авито, такая и цена. Так вот, для справок, вот эти два подшипника стоят где-то 40% от цены, которую мы просим за переделанный торсион. Потому что подшипники немецкие, фирму я назвал. Кому интересен номер, вот он. Вот так он выглядит. Вот внутренняя обойма рядом лежит и наружная с роликами. Так, иногда еще люди спрашивают, сколько они ходят. Ну, сколько точно они ходят, я сказать не могу. Потому что мы людям делаем, они уезжают, мы их, как правило, больше не видим. Но так из опыта мы их делаем уже порядка 3-4 лет именно на эти подшипники. Мы их делаем уже больше этого срока, но на другие раньше делали. На эти подшипники мы делаем почти 4 года. Пока никто не жаловался, пока никто не звонил, не спрашивал, как их поменять, никаких претензий никто не задавал. Вот, так что я так понимаю, что они до сих пор еще работают. Если сравнить это с родным ремкомплектом, который где-то на год только хватает, но если оригинальный, то чуть больше, то я считаю, это очень даже прекрасно. Такой срок, если они будут ходить. Так что, кому мы уже продали, кто уже отъездил какое-то время, просьба, пишите комментарии, оставляйте отзывы, кто сколько проехал, как себя ведет. Ну вообще, кто у нас раньше покупал, пишите, потому что люди некоторые боятся, скажем так, переводить деньги. Вот, ну пишите свои кейсы, так скажем, что вы у нас покупали, и как бы что мы вас не кинули, и кто сколько проехал, и как вообще работает, как работает подвеска у вас, это стучит, не стучит. Следующий часто задаваемый вопрос, это можно ли оплатить подвеску при получении. То есть мы вам ее отправим, вы там в деловые линии приедете, ее получите, посмотрите и потом оплатите. Нет, так мы не делаем, потому что люди бывают разные, случаи бывают разные. Вы можете ее не забрать, ну или еще по каким-то причинам уедете, отдыхаете, забудете и так далее. То есть нам придется ее опять пересылку платить назад. Вот, мы так не делаем. То есть вы сначала нам оплачиваете, после мы ее отправляем. Других вариантов нет. То есть вариантов таких, что ты, когда в деловые линии приедешь, ты мне позвони, я тебя переведу, потом ты отправишь. Нет, так мы тоже не будем делать, потому что много чего отправляем, и приедешь, и будешь полдня тут со всеми созваниваться, да, договариваться, что оплатили, кому-то некогда будет. Ну, короче, такие варианты не предусмотрены. Вариант один. Вы оплатили, мы отправили. Отправляем обычно на следующий день. В худшем случае через день. Это еще просьба. Если мы договорились, сказали, что завтра отправим, не надо звонить каждый час, спрашивать там, отправили, нет, когда отправите, через сколько отправите. Мы сразу не поедем в деловые линии, то есть вот как 9 часов стукнуло, мы не несемся отправлять эту подвеску. То есть по ходу, как вызвали мы деловые линии, они к нам приехали, забрали, увезли. Трек-номер мы вам дадим, как у нас ее заберут. Еще раз говорю, то есть мы не собираемся никого кидать, разводить. То есть нам интересно, чтобы люди ставили наши подвески и радовались, катались и радовались, и советовали друзьям и знакомым, вспоминали нас добрым словом. Следующий вопрос, это говорят, допустим, у меня кабина Mega Space или Mega или еще какая-то, подойдет ли он мне. Значит, на Mercedes MP1 подвески все одинаковые, других нет. Хоть Mega у вас, хоть Mega Space, хоть какой-то еще, он вам подойдет. Только если MP1. На MP2 он не подойдет. Некоторые звонят, спрашивают, там, на MP2 он же такой же. Он похожий, но он не такой. На MP2 не подходит. На MP1 подходит на любой. Когда мы торсион отправляем, мы, значит, вставляем кронштейны в свои места, заматываем их проволокой и сверху обматываем стрейч-пленкой. Вот, потому что были случаи, изначально мы проволокой не приматывали. Бывало, что в транспортной компании теряли кронштейны. Приходил торсион, например, без одного кронштейна. Теперь только проволокой мы заматываем и сверху стрейч. И просьба назад, когда посылаете, тоже или проволокой привязать, или хорошо замотать, потому что они в деловых линиях и в пэке тоже могут потерять мелкие детали. А значит, эти подшипники шприцуются. То есть вот есть родные отверстия под родную масленку. Сюда поставите масленку и будете шприцевать. Чем вы чаще будете шприцевать их, тем, я думаю, у вас будет это все дольше ходить. Следующий распространенный вопрос про сайлентблоки. Вот смотрите, по поводу вот этих сайлентблоков. На самом деле они редко когда разбиваются, но бывают разбиты.
То есть у них больное место у этих стабилизаторов это вот это место, тут где мы ставим подшипники. Сайлентблоки в родном виде все это хорошо ходит, но мы продаем со старыми сайлентблоками, то есть вот как нам вернули стабилизатор, ровно так же мы его переделали и продаем. То есть иногда приходит с хорошими сайлентблоками, по крайней мере внешне, иногда приходит вообще без сайлентблоков. То есть какой попадется вам, я не знаю. То есть вы можете узнавать, спрашивать, а если вам нужно сразу новый, вы можете нам сказать, мы вам поменяем сайлентблоки любой фирмы, как вы скажете, дешевые, дорогие, оригинальные, неоригинальные. Вот замена 2 сайлентблоков стоит 1000 рублей, то есть 500 рублей один сайлентблок. Вот, если вы заранее знаете, что вы хотите новые, сразу нас предупреждайте, мы поставим вам новые сайлентблоки. Если не предупреждаете, то соответственно какие есть. Вот здесь они внешне неплохие. Сколько будут ходить, неизвестно, но я думаю еще походят. Вот иногда мы привязываем вот эти шайбы. Они стоят, сейчас покажу где. Это часть сайлентблока. Это вот здесь они стоят. То есть вы их сами сюда, если они старые, вы их просто сюда забьете и установите. Чтобы они просто не вылетели, пока будут перевозить деловые линии. Они примотаны. Еще нюанс по поводу возврата вашего торсиона. То есть мы берем 15 тысяч залог, вы как меняете, присылаете свой старый к нам. До этого дня мы никаких сроков не устанавливали, сколько времени вы его будете менять. Мы просто людям отсылали 15 тысяч у нас их, они когда захотели меняют. Но вот из практики последнего времени получается так, что мы людям отправляем, и они могут месяц менять его, могут 1,5 месяца. Таких случаев, правда, мало, но тем не менее попадаются люди, которые там говорят, я уехал, или я там пока не могу, или я еще что-то. Вот, ну, просто мы тоже не можем так долго ждать, потому что нам нужен этот торсион вернуть, чтобы его опять переделать, опять следующим людям продавать, потому что некоторые ждут, бывает, у нас нет оборотных торсионов. У нас их есть штук 10 в наличии, вот, но их мы все отправили, например, они по России где-то катаются, у кого-то лежат, ждут, пока их поменяют, вот, а тут люди не могут переделать торсион, потому что нам не из чего делать. Вот, так что просьба, ну и скорее всего будем ставить условия, чтобы возвращали в течение 2 недель. Вот как он к вам пришел, получили, что в течение хотя бы 2 недель вы нам отправили свой старый. Иначе как бы мы залог тогда можем и не вернуть. Ну хотя с другой стороны, если вы его там через тот же месяц поменяете, то скорее всего мы за те же 15 тысяч мы назад его выкупим у вас. Потому что нам все равно нужны будут эти оборотные. Ну, просто как минимум просьба более оперативно менять их и возвращать назад нам торсионы эти. По поводу того, что иногда еще люди спрашивают, говорят, если я свой привезу, будет ли это быстрее? Скорее всего, быстрее не будет, потому что у нас есть оборотные, ну, как правило, у нас какое-то количество есть оборотных. Если вы привезете свой, то он, скорее всего, будет 3, 4, 5 дней, неделю лежать, ждать, пока мы будем делать, пока мы соберем какую-нибудь небольшую партию, потому что по одному мы, как правило, не делаем. Сразу по 3-4 штуки делаем, потом продаем. Вот, так что вам проще подождать, когда мы переделаем, потом или свой привезти, или мы вам отправим его. То есть самый распространенный вариант это мы отправляем. Условия я рассказал. Мы вам сначала высылаем, вы меняете, вы высылаете нам свой старый. Я думаю, что всем так должно быть удобно. Так, теперь хотел несколько слов рассказать по поводу сборки. Как его собирать, что куда ставить. Вот смотрите, у нас в комплекте, значит, идут 4 такие шайбы. Вот эти, они все одинаковые, то есть 2 у нас примотаны и 2 уже стоят на своих местах. Здесь и здесь стоит. Вот она. То есть вот те, которые на кронштейнах, они уже не снимаются, их подшипник держит. То есть вы ставите этот кронштейн сюда. Поставили, шайба осталась между ними. Потом берете вторую шайбу, она ставится вот с этой стороны, вот сюда. То есть эти шайбы держат, чтобы не было люфта осевого. Вот, дальше ставится родная шайба. Она идет такая с конусом сверху. Идет шайба, у меня ее нет, просто чтобы показать. Одевается далее родная шайба и амортизатор, и он затягивается. Все, больше ничего не нужно. Вдруг у вас нет этих родных шайб, то в принципе мы их можем вам тоже изготовить. Ну, как правило, я думаю, что они у всех должны быть, эти шайбы. Все, больше никаких нюансов нет. И также собираете второй. Вот эти шайбы, сейчас покажу еще раз, куда они ставятся. Это шайба от сайлентблока. То есть она вот сюда просто молоточком забиваете, и все, и она будет держаться.
Все очень просто и надежно. Так, еще нюанс по поводу покраски. Пока что мы их не красим. Они вот в таком виде, как они нам приехали, в таком виде мы их продаем. То есть иногда посимпатичнее они, иногда более ржавые. Кому надо, я думаю, тот покрасит. Возможно, потом мы их будем красить. Дорбеструить или пескоструить и красить. Так что кому нужно, покупайте, обращайтесь. Можете сразу писать на WhatsApp. Контакты вы найдете в описании, в комментариях, на сайте у нас. Да, и последнее. Хотел попросить писать комментарии, оставлять отзывы после покупки на Авито, комментарии на YouTube или в любых других местах, в Яндексе, может быть. Кто покупал подвески, кто ставил, кто сколько проехал, у кого как подошло, я не знаю, как не подошло, понравилось, не понравилось. Чтобы другие люди читали и знали уже, что покупают, не боялись. Вы так и нам, скажем так, будете помогать и другим людям. Ну, самое главное, я думаю, у кого сколько она уже ходит или отходила, потому что и мне интересно, и другим людям очень интересно, сколько это все будет ходить. Кстати, подшипники, если вдруг когда-то они разовьются, их можно будет поменять. То есть новые купите в магазине, те выпрессуете. Я думаю, что не намного сложнее будет, а может даже и проще, чем вот эти родные втулки, которые тут стояли. Что всем удачи, обращайтесь, кому нужно, ни гвоздя, ни жезла.